Альф, привет. Ты как? Ну что, витамины? Кушать? Что будем делать? Куда ты рванул? Улыбается, разговаривает. Альфик, дай я тебя хотя бы потрогаю. Ты мой хороший мальчишка. Вау! Вау, кушать хочет. Попросился он. Сказал, принеси мне кушать. Вау, да, ням-ням еще скажи. Скажи, нам-нам. Ладно, мы кушать. Это вот Альфик у нас сегодня. Аф. Да. А это Василиса. Привет, моя хорошая. Она выспалась. И Альф, и Василиса очень хорошо спали сегодня. Тишина стояла в доме. Почему она в шлейке? Потому что вчера она не давала к себе дотронуться. Сегодня уже можно лисичку погладить. Это особенность Василисы. В опасной ситуации она сама по себе, словно дикий зверь. Маленькая, когда ей было страшно, она кусалась постоянно. Хорошая. С такими лисичками, да, ребят, сложно. Когда мы только привезли Асюшу в дом, можно я расскажу? Первые 5 дней мы брали ее на руки в толстых строительных перчатках. Потому что она кусалась. И знаете, как мы подружились? На 5-й день я зашла к ней в комнату, там по всему полу были лужи. Я начала убирать, она начала на меня бросаться, кусаться. И я расплакалась. И мне было так обидно, думаю, мы ж ничего тебе не сделали, малыш. Забрали со зверофермы лисичку. У меня даже была мысль отпустить ее в лес, может быть, ей там будет лучше. И вот сижу такая, рыдаю у двери. И эта масявка залезла ко мне на колени, прижалась и начала плакать. И с тех пор мы с ней дружим. Да. Ну, злюка бывает. Бывают моменты, когда даже я не могу до нее дотронуться. Сейчас мне важно, чтобы она определилась, хорошо ей в доме или она хочет вольер, и тогда будет видно. Асюша, ну у нее тут игрушечки, в мячики она играла ночью, да? Сейчас я вам еще маленькую Фокси покажу. Все. Асюша у нас любит спать до 2 дня, наверное, до 3. Ну, что такое? Все, я ушла. Ушла, тебя не трогаю. Да. А кто это? Это малек. Он тут один. Но сверху смотрится, как очень взрослая лиса. Кушать-то будем? Пошли. Ты где будешь кушать? Прям здесь? Ну-ка.
Вот, это отличный шанс будет записать видео про наше питание лисье. Привет всем от Фокси. Она у нас теперь вольная лиса. Проголодалась. Так, Фокси, пойду я тебя постелю. Принесла твои вещи. Все, ребят, это был привет от Фокси.